Я думаю, что с сегодняшнего дня мы дадим жесткие указания всем патрулям и всем работникам ГАИ пресекать появление наклеек любого содержания, пусть ультрапатриотических. Как сегодня прятались за наклейкой ПТН, ПНХ злочинцы. На автомобилях должна быть исключительно государственная регистрация. Никаких дополнительных наклеек. Работникам автомобильной инспекции, всем патрулям даны сегодня жесткие указания только прямая государственная регистрация, чтобы под наклейками не скрывались бандиты, которые рядятся в одежде атушников. У нас много героических ребят, которые приехали с войны и воюют. А много негодяев, которые под них рядятся. Мы больше с этим мириться не будем. Надеюсь, что эту дисциплину военные и настоящие патриоты поймут. И мы, учитывая приближающиеся праздники 8-9 мая, переходим на очень жесткий режим патрулирования и контроля в том числе и по профилактике э, таких бандитских групп.